Семейные чтения хотят возродить в Киеве. В столице продолжается социальный проект, где известные украинцы рассказывают детям сказки. Повествование от первого заместителя министра информационной политики пришли послушать около 20 детей разных национальностей. Воздушные шарики, раскраски и книги на любой вкус. Встречи семейных чтений проходят в формате игры. Тут цікаво, тут можна кататися, робити закладки, тут можна малювати, що хочеш, то й робиш, можна читати. Это уже четвертая встреча с известными украинцами в рамках социального проекта «Семейные чтения. Любимая книга». На этот раз сказки детям читала первый заместитель министра информационной политики Украины Эмине Джапар. Сама она пришла с двумя дочерьми. Ее коллеги, крымские политики, также посетили мероприятие с детьми. Для мене особисто це мій Крим тут. Читати кримськотатарську книжку, казку кримськотатарською мовою – це спроба відтворити Крим, в який я, на жаль, зараз не можу поїхати. Це мій сум, це мій дім, але ми намагаємося відтворювати цей дім, чи ту атмосферу родинну. Среди гостей 7-летний Эмир. Мальчик родился в Киеве. Рассказывает, дома не разговаривают исключительно на родном крымско-татарском языке. Масалчыклар окусам эмде кайтарып айтсам. Осеменным юригим яшаменным телем. Я хотела рассказать стих и показать то, что я могу. Каждый вспоминает про свой язык, узнает что-то еще больше. И это, конечно же, полезно. Платой за вход на чтение стали детские книги, которые организаторы потом передадут в Соломенский детский дом. Идея возрождения семейного чтения в том, что мы сейчас все поглощены информационным потоком в интернете, в гаджетах. Мы видим массу информации, но особенно дети, когда маленькие, им сложно выделить, что именно нужно читать. Поэтому родители, когда приобщаются к выбору книг, совместному чтению, они могут объяснить, подсказать. Сейчас семейные чтения проходят только в Киеве. Организаторы планируют распространить идею проведения таких развлекательных мероприятий по всей Украине. Лидия Полянская, Асан Иминов, Заман, АТР.